Интересно, вот среди вилл нахожусь. Виллы. Виллы огромные, хорошие, высокие потолки. И звук вот отсюда доносится. Это павлин или кто? Кто-то на вилле запер кого-то. Но этот звук вообще непонятный. Но это какое-то животное. Прямо вот здесь за стеной. Нереальное звучание, просто сказочное. Свежо. Деревянная палубная доска. Удобно так как.